Думаете, ваша кошка с вами не разговаривает? Вы просто не знаете ее язык. Вы игнорируете 5 главных сигналов. Сигнал первый. «Привет, я рад тебя видеть». Это ее поцелуй. Она медленно моргает. Ответьте ей тем же. Сигнал второй. «Я насторожен. Не делай резких движений». Она показывает вам бок, уши в стороны. Не трогайте ее. Дайте ей время оценить обстановку. Сигнал третий. «Я тебе доверяю». Она показывает живот. Это не просьба почесать. Это знак доверия. Кошка так говорит. «Я чувствую себя в полной безопасности». Сигнал четвертый. «Я не угроза. Успокойся». Она специально отворачивается и избегает взгляда. Это ее способ снять напряжение и сказать «все спокойно». Пятый сигнал.